Канал «Мы есть» представляет «Сказки у камина». Тексты сказок для вас озвучивают люди почти или совсем без зрения. Как мы это делаем – секрет. Пожалуйста, поддержите нас своим вниманием. Потерянное слово. Белорусская сказка. Автор – народ. Женился парень. Взял девушку в жены не из своей деревни, а из дальнего села. Пожили они, мало ли, много ли. Жена и говорит мужу: «Съездил бы ты, Иванка, мою матушку навестить». Запряг Иванка лошадь и поехал. Хорошо его теща встретила. Картошку на стол поставила, грибочков соленых, пирогов с рыбой. А потом налила в миску такое, чего он никогда не ел. И кислое оно, и сладкое, ни густое, ни жидкое, ни холодное, ни горячее, вкусное, ел бы да ел. 2 миски Иванка съел и спрашивает тещу: «Это что же вы такое наварили? Кисель это овсяный, неужели не знаешь?» «Не знаю». «А Параска моя умеет его варить?» «А чего ж не уметь? Умеет». Погостил еще немного Иванка у тещи и домой отправился. Едет и твердит: «Кисель, кисель, кисель». А навстречу прохожий. Поздоровались они. Только Иванка сказал «добрый день», вылетело у него из головы слово. Никак не может вспомнить. Почесал Иванка затылок и повернул обратно к теще. Хорошо еще, что недалеко отъехал. Приехал и спрашивает: «Как та еда называется, которой вы меня угощали?» «Кисель, овсяный кисель». Иванка снял шапку и проговорил в нее 3 раза: «Кисель, кисель, кисель». Потом надел шапку и сказал: «Теперь-то уж не забуду». Полпути проехал, с барином встретился. Свернул коня прямо в лужу, чтобы барину дорогу уступить. Шапку по обычаю снял, да как закричит: «Ой, потерял! Ой, потерял!» «Что ты потерял?» – спрашивает барин. А Иванка чуть не плачет. «Такую штуку потерял, что ни за какие деньги не купишь». «Давай вместе искать», — говорит барин, — «я тебе помогу». Засучили они рукава. Стали в луже потерю искать. Барин осторожно ищет, чтобы руки в грязи не испачкать. А Иванка опустил руки в лужу по локоть. По дну шарит. «Что же ты делаешь?» — говорит барин. «Разве так найдешь? Всю грязь перемешал. Не лужа, а кисель». Иванка как закричит: «Спасибо тебе, барин! Отыскал ты мою потерю!» Вскочил на телегу и хлестнул коня. Барин так и остался на дороге с растопыренными руками. Потом покрутил головой и поехал, куда ехал. А Иванка уже к дому подъезжает. Выбежала жена ворота раскрыть, а он ей с телеги кричит: «Параска, ты кисель варить умеешь?» «Умею». «Так беги скорей вари, а то я опять забуду, как он называется». Наварила Параска киселя. Созвали гостей. Всех угостили. С тех пор в той деревне
научились кисель варить. Краденым сыт не будешь. Белорусская сказка. Автор – народ. Было у одного человека 2 сына. Выросли они, а отец и говорит им: «Пора, сыновья, за настоящую работу приниматься. Кто из вас чем хочет заниматься?» Молчат сыновья, не знают, какую себе работу выбрать. «Ну так пойдем, — говорит отец, — по свету побродим, да посмотрим, что люди делают». Собрались и пошли потихоньку. Идут, сыновья ко всему приглядываются, думают, какую бы им работу выбрать. Подошли к одной деревне. Видят, стоит у выгона кузница. Зашли они в кузницу, поздоровались с кузнецом, поговорили. Старший сын даже молот взял в руки, помог кузнецу лемех выковать. Потом двинулись дальше. Подошли к другой деревне. Старший сын поглядел туда-сюда. Не видать кузницы в этой деревне. Вот и говорит он отцу: «Почему бы и тут кузницу не поставить? Я бы мог кузнецом остаться. Эта работа мне нравится». Обрадовался отец. Нашел, думает, старший сын себе средства к жизни. «Ладно, — говорит, — будь кузнецом в этой деревне». Поставил он сыну кузницу. Тот и начал кузнечным делом заниматься. И люди хвалят его, и сам он своей работой доволен. А младший сын сколько ни ходил, никак себе работу по вкусу не найдет. Идет он раз с отцом мимо луга. Видит, пасется на лугу вол, а деревня далеко, и пастуха не видать. «А не начать ли мне, батька, волов красть?» — говорит сын. «Работа эта легкая, и каждый день мясо будет, и сам растолстею, как вол». «Кради, — говорит отец, — затем я тебя и вожу, чтоб ты себе постоянное занятие выбрал». Взял сын вола и погнал домой. А отец говорит: «Подожди меня возле леса, мне надо еще в эту деревню заглянуть. Там один мой знакомый живет». Гонит сын вола, да все, как волк, оглядывается, не бежит ли кто за ним. Пока до леса добрался, порядком перетрусил. Аж тошно от страха стало. Подождал он у опушки, пока отец воротился, и погнали они вместе вола домой. Зарезали дома вола, сняли с него шкуру и стали мясо варить. Наварили, а отец и говорит сыну: «Вот что, сынок, давай-ка сначала снимем мерки и посмотрим, кто из нас от этого вола раздобреет». Взял он шнурок, смерил шею себе и сыну и завязал узелки. Сели за стол. Отец ест спокойно, а сын все на двери поглядывает. Не идет ли кто вола искать? Залает собака, пройдет или проедет кто мимо хаты. Сын хватает мясо и в чулан прячется, а у самого руки и ноги дрожат. И пошло так день за днем. Съели они, наконец, вола. Вот отец и говорит сыну: «А теперь давай шеи мерить, кто ж из нас раздобрел». Померили. У отца шея вдвое потолстела,
а у сына вдвое похудела. Удивляется сын. И чего оно так? От того, что ты краденого вола ел, говорит отец. Так и ты же ел краденого. Нет, я хозяину уплатил за вола и ел как своего. Потому-то я и потолстел. А ты, как сядешь за стол, страх тебе сразу на шею упрыг и душит. Оттого она и худеет. Краденым, брат, сыт не будешь. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик. Ba-ba-da.